А от скажіть мені, яке питання одне одному задають українці, переживши якийсь там черговий вражеський обстріл? Не коли це закінчиться, а чим це закінчиться для тих, хто підняв на нас руку? Це обов'язково. вони повинні посмакувати ту саму війну, яку вони принесли нам. Желательно, щоб вони повторювали наш шлях слід в слід, а ще желательній, щоб вони нас не можна. Опережала. Тут должно быть четкое соответствие. Чем сильнее они накатывают на нас, тем больнее они должны получать в ответ. И они свои получают. Кремль плевал на недовольство ценами на бензин. ВСУ атаковали НПЗ и нефтебазы России и оккупированных территорий минимум 250 раз с начала войны. 2025 год уже стал рекордным по числу и дальности ударов. ВСУ, а также предполагаемые диверсанты внутри России за время войны как минимум 250 раз атаковали 110 нефтеперерабатывающих заводов и нефтебаз, в том числе морских, в РФ, аннексированном Крыму, оккупированных частях Донецкой, Луганской Запорожской и Запорожской областей Украины. Так а мы не по кремлю объем. Нам с Кремлем как бы все понятно. Не Кремль конкретно пришел на нашу землю, а конкретно взять и россияне при поддержке других россиян, которые сидят там где-то дома и ждут их с победой. А вместо победы получают войну. И чем больше они будут ее получать, тем справедливее все это будет выглядеть успешными стали 85% ударов. Появились интересные данные об атаках Украины на НПЗ и нефтебазы на оккупированных территориях и в РФ. Нынешнее количество атак на такие объекты стало рекордным за все время полномасштабной войны против России. 111 обстрелов по состоянию на 6 ноября. К примеру, в 2024 году украинские военные атаковали российские нефтебазы и НПЗ 94 раза, за 2023 год 27 раз, а в 2022 году зафиксировано 18 атак. Всего за 3,5 года ВСУ поразили 110 НПЗ, баз и и морских терминалов. Из 250 ударов 213-85% были результативными. Привели к пожарам, взрывам установок или резервуаров и падению обломков. 37 атак 15% тоже могли быть эффективными, но остаются неподтвержденными. А нам все равно мало. Мы хотим больше. Нам надо, чтобы каждая наша попытка приносила желаемый результат. И где этот результат не будет там сразу стопроцентным, ничего страшного. Мы возьмем упорством. Наибольшее количество украинских ударов пришлось на НПЗ в южных регионах РФ. Среди них Рязанский, Волгоградский и Ильинский НПЗ атаковали 10 раз. А НПЗ 8 атак. Туапсинский НПЗ 7 ударов. Нет, тут общая математика, она не работает. Цих ударов может быть сколько угодно. Тут главное, чтобы после каждого такого удара, каждое это предприятие сразу уходило в ступор. И когда они опять его будут запускать, по нему опять должно прилетать столько, сколько надо. Волгоградский НПЗ прекратил работу после удара дрона в ВСУ. На нефтеперерабатывающем заводе в Волгограде повреждены установка первичной переработки нефти и установка гидрокрекинга, сообщает Ройтер со ссылкой на источники. Ночью НПЗ подвергся ударам украинских беспилотников. То есть у них 11 раз уже был, да? А будет и 12, и 13, пока у них запчасти физически не закончатся, одни и те же самые каждый раз ремонтировать. А то, что они там в промежутках умудряются еще як то запускать, оно должно ставать абсолютно стандартной целью. Сегодня ж Саратов очередную свою плюху получил. Вода, как-то кажут, камень точить, а дрон нефтебазу. В Симферополе после атаки дронов вспыхнула нефтебаза. Зарево видно издалека. Ночью 6 ноября в оккупированном Симферополе прогремела серия взрывов. После этого в районе поселка Битумная начался сильный пожар на нефтебазе. Пропагандистские ресурсы РФ ночью писали, что в Крыму действительно была атака БПЛА. Оккупанты жаловались, что беспилотники фиксировали вдоль всего южного берега Крыма, от Керчи до Севастополя. Бедненькие, не дают им спокойно работать. А только ваша работа сейчас получать нашу очередную плюху. И с этой работой вы, кстати, справляетесь довольно-таки непогано, претензий нема. ССО третий раз за месяц ударили по нефтебазе «Гвардейская» в Крыму. В ночь на 10 ноября силы специальных операций уже в который раз поразили дронами нефтебазу «Гвардейская» в оккупированном Крыму. Я знаю, что многим уже нудно слушать одни и те самые новости с одних и тех самых объектов. Хотя наоборот, это должно как-то стимулировать и радовать. Что если мы до чего-то уже приложились, то живым мы его в этом мире уже не отпустим. Каким мы там, такий жирный объект в последнее время распечатали колям. Печатаем дальше. Морские дроны атаковали порт Туапсе в РФ. В городе были слышны взрывы. Сегодня ночью, 10 ноября, морские дроны атаковали порт в российском городе Туапсе. В результате, вероятно, поврежден один из причалов. Отмечается, что ночью местные жители писали о взрывах в городе. Режим беспилотной опасности продолжался почти 8 часов. И тут особо еще радует то, что с каждым разом бахи на этих причалах стают все мощнее и ярче. И тут ну, даже не пытание, сколько конкретно чего мы там спалили. Тут вопрос в том, что этот объект не имеет никакого права комфортно работать и комфортно заливать русскую оккупационную армию баблом. Туапсе опустел. Спутники показали исчезновение танкеров после удара ВСУ. После серии ударов по Туапсе в акватории порта не зафиксировано ни одного танкера, что указывает на приостановку экспорта нефти и топлива. А я даже знаю, что мне некоторые сейчас возразят, мол, ну, это же только одна из точек разлива, да? перенаправят там танкеры в какие-то другие места и все. Но на самом деле этих точек не так и много. Если всеми ними заниматься регулярно и постоянно, то это нефть в результате станет уже не капиталом, а просто чемоданом без ручки. Занимаемся. Асинт-аналитик Берн опубликовал данные, свидетельствующие о резких изменениях в активности российских портов после недавних ударов украинских сил. Он также изучил данные по услуге и сообщил, что в порту наблюдается заметная активность, но часть судов уже долго стоит на якоре, некоторые с 24 октября. По мнению аналитика, причины могут быть разными – ограничения на погрузку или падение спроса на российскую нефть. Что касается порта Приморск, Берн уточнил, что используется только один из трех погрузочных пирсов. Он напомнил, что 12 сентября по этому объекту уже наносился удар и Некоторые сооружения, возможно, до сих пор не восстановлены. Исследователь подчеркнул, что его выводы носят предварительный характер и основаны на открытых данных, однако тенденции очевидны. Активность в Туапсе прекратилась, а инфраструктура северных портов работает с перебоями. Украинские дроны снова посетили нефтехимический завод в Башкортостане, на этот раз от ГУР. Главное управление разведки Минобороны Украины подтвердило поражение стерлитамакского нефтехимического завода в российском Башкортостане 6 ноября. Тоже знакомая точка, да. И тут даже не важно, какие конкретно из наших ведомств туда завитало. Ну, нехай конкурируют между собой, нехай ссорятся, нехай обижаются, нехай расшаркиваются одне перед одним. Типа, ой, а это мы по вашим стопам пішли. Да? Ну, вы звоните. в следующий раз мы вас просто вперед пропустим, если, конечно, там будешь Потому Бо сырье для этого предприятия, оно же дорогой здесь может потеряться дроны всу атаковали тяговую подстанцию железной дороги в ростовской области прогремела серия взрывов в ночь на 10 ноября на территории россии снова было шумно под атакой оказались тяговая станция железной дороги лиховская и пункт управления в ростовской области это уже третий подобный удар по этому объекту по словам андрющенко впервые тяговая подстанция была поражена 19 июля уже 2 августа атака повторилась в результате это приводило к задержке 50 поездов добиваем иронично написал руководитель центра изучения оккупации системность отшо отличая наш... Udari. Не ударить по якомусь локомотивному депо, аби ударить. Щоб потім якась бабушка два дня на дачу просто не могла попасти і все. А бить по конкретним перевалочним пунктам, між якими переміщається їхній стратегічний ресурс, щоб цей ресурс перестав приносити їм прибыль, без якої вести війну далі, ну, ставатиме все менш можливо. Украина атаковала Орел и Владимир. ВСУ нанесли удары по энергетической инфраструктуре Владимира и Орла. Под удар попала ТЭЦ в Орле, которую уже обстреливали на прошлой неделе. Эту ТЭЦ ВСУ атаковали менее недели назад, 31 октября. Тогда в Украине заявили, что использовали для удара крылатые ракеты «Нептун». После той атаки часть города оставалась без света. А это уже трошки другая история. С первой, ну на первый взгляд, никак вообще даже и не повязано. Або я просто не догадуюсь, как. Мне это больше напоминает такие обмен любезностями. Вы пытаетесь выключить свет нам, мы пытаемся выключить его вам. Все. А при этом я довольно скептически смотрю на перспективы этого действия, что у них, что у нас, но если у нас есть для этого какие то дополнительный ресурс, не в ущерб основной деятельности, то нехай будет. Если мы при этом нащупаем еще какую-то их болючую точку и найдем для этого и еще какой-то дополнительный ресурс не в ущерб основной деятельности, то нехай будет и оно. В сумме оно все равно принесет какой-то свой желательный результат. Главное, что он есть.